Когда ураган пришел в наш дом, так спокойно. Когда мы уезжаем, ты мне обещал. Помню, но сейчас я не могу. Мы отдались горю очень долго. Горе уже превратило в спокойствие. Мама, идет дождь. Куда мы пойдем? А где папа? Раньше она была так красива. Он был так инкричен. Они обещали любиться. Была такая веселая пара. Скорбно. Папа изменил маме и привёл её в полицию. Проглотили друг друга. Папа, придумал ли ты свое решение? Мне не нравится тебе. Я надеюсь, что тебе будет счастливо. Ну? Расторгаю с папой. Это невозможно. Мне кажется, ситуация сложнее, чем ты думала. Мама легко прекратила мою смиренность. Не говори! Меня не распадется! У меня никогда не было шансов, чтобы спросить маму, почему она жаждает такую дальновидную надежду, которая обязательно не достигнется. Мама, хватит! Не обманывай себя! Ее лицо потемнело, рот закрыт и руки не сжаты. Она выглядит, как увядший лист. Ты права, все кончились. Я ждала, что если бы я решила, я бы могла же что-нибудь сделать. Однако, когда я увидела ее белое спокойное лицо, я узнала, что в этом деле я бессильна. Thank you.
Нижние лось во сне я заблудились, на заливе разбила на две части. Злые волны промыли беспрецедентные скалы и проглотили подчётые утесы. Мы с моей семьей накритились осторожных обманов и насмешек. Надеюсь, что горе, который не поверишь, вообще кто не видит.